Лидия, Аксинья, Краса, Донна и Танаис – это 4 сорта элитной озимой пшеницы, впервые выращенные на полях агрокомплекса Сунжа. Урожай уже собран и находится на складе. Из-за капризов погоды ожидания аграриев не оправдались, но все же они довольны первым результатом. Была зимняя засуха, были климатические такие условия, неблагоприятные для пшеницы. Да? У нас, тем не менее, мы получили довольно-таки неплохой урожай. Когда мы покупали селекцию, ростовскую селекцию семян, то нам обещали, институт Алабышева обещал, что 60 центнеров мы однозначно возьмем. Это как бы мы получили на 20% ниже, но все равно достаточно так. Я хочу сказать, довольны мы этим. За качеством зерна, начиная от этапа его закупки и вплоть до посадки, следит Россельхозцентр региона. Его сотрудники регулярно посещают сельхозпредприятия. Посадочный материал они проверяют на соответствие ГОСТу. Основные показатели – схожесть семян, масса и влажность. Семена довольно-таки хорошего качества, тяжелые на натуру, тяжелые, масса тысяч семян, высокая этих семян, довольно-таки хорошая подработка. С полей агрокомплекса собрали 500 тонн зерна, 400 из которых планируется распределить по 10 сельхозпредприятиям республики. Семена, обладающие высокой урожайностью, устойчивостью к болезням, готовят для заказчиков. Перед отгрузкой их тщательно обрабатывают. Каждую партию очищают от сорных растений и семян, непригодных для посадки. Далее расфасовка по мешкам. Но прежде, чем эти семена попадут на поле предприятий заказчиков, специалисты Россельхозцентра проведут еще одну проверку качества. Результаты исследования покажут, что по каким-то показателям семенной материал не проходит ГОСТ, в соответствии ГОСТу 52-325. Хозяйство дают рекомендации подобрать новые сита, новые решета, сделать процедуру по очистке, дальнейшей очистки. И так эта процедура ведется до тех пор, пока мы в конечном итоге для потребителя не очистим его до нужных кондиций. Отличился агрокомплекс не только дебютным урожаем зерновых. На полях предприятия впервые в регионе посадили кабачки сорта якорь. Угодить овощной культуре оказалось не так сложно. Обильные дожди и плодородная почва способствовали хорошему урожаю. Первую партию уже отправили своему заказчику в Кабардино-Балкарию. Из-за низкого содержания нитратов из ингушских кабачков можно производить даже детское питание. 37 гектаров посадили, более 700 тонн уже убрали, первый слой. И дальше еще 700, предполагаем, где-то 1500 тонн собрать этой продукции. На продукцию сразу с поля собираем такие бурты, потом грузим на КАМАЗы. И наш заказчик, с кем у нас договор, это первый Георгиевский концерный завод. Они очень рады, за весь период по актам приемки никакого брака нету. Со всего поля брали образцы с разных точек. Эта партия на 1500 тонн. Партия задекларирована. По безопасности она проходит технический регламент Таможенного союза. Каких-то вредных веществ в этой партии кабачков не обнаружено. С таким урожаем в комплексе строят планы по запуску консервного цеха. Руководство Сунжа Фаворит хочет выпускать пюре, кабачковую икру и другие полуфабрикаты под ингушским брендом. Уже подготовлены все документы, идут переговоры с итальянскими специалистами, которые собираются приехать в регион. А на следующий год аграрии планируют освоить другие популярные овощные культуры и, конечно, рассчитывают на богатый урожай. Дана Плиева, Магомед Белакиев, Новости 24.